Вы только что, девушка, кинули бычок. Ага. Кинули бычок. Покурили и кинули бычок. Нет, это нормально? Да не, ну вы же девушка. Ну вы эталон да? чистоты, доброты, да. культуры и тому подобное. Вы не это... Этал... Здравствуйте. Вы же девушка. Понял? Да. Чем вы отличаетесь от мужчин? Чё, просто, ну... Я, я тебе тебя... не не, не, не тебя... Благодаря тому, что я подошел? Нет, нет, просто... Подвините, пожалуйста, бычок. Я попросил, пожалуйста. Мам, давайте без конфликта правда. Це, да, ну, что... Стру... все они, да, оставили Мам, ну просто поднять вашу...

Вы одни единственные такие чешо мужчины. Послушайте, вы Шо? кинули бычок. Вы решили я... до нас прицепить? Просто уберите бычок. Вы так закажите, я эту беседку, беседку, беседку ставлю. Я вечера, убираю тут бутылки а постельно. А мне рассказывать про чистый Послушайте, порядок. Я убираю бутылки бутылки туда постельно. Молодцы, я не плачу. Я убираю... забрали бутылки. Послушайте. Не я... надо мне рассказывать, кто что должен я... Я, я вас попросил нормально, культурно. Попросил, пожалуйста, уберите бычок. Он, Дивіться, скільки бычки. Одна я єдина така, чи що? Буде мусорка, будуть бички вы мусорки. Послушайте, ви стали. А ви ще популярні. Хорошо. Послушайте, вы с детьми курите, ведете но, себе неадекват. Все, все. Пацаны, спасибо вам, извините за беспокойство, но... Ваши батьки, вы же видите, как с собой ведут. Ребят, а что это такое? Вы при своих детях водку собрались распивать? Она просто стоит. Она просто стоит? Да. Все, смотрите. Я говорю, не пиздит, тварь, ебать. Подойдет мой муж, тебе вообще, ебало, Кто тупая? Так смотреть на нас. Я глаза сейчас ебать. Ты понял? Вот вернулись, нахуй, все, блядь. блядь. Что вы робите? что мне смотреть тупая, блядь. Я говорю, сейчас ебала развалилась. Можно я подниму свою речь? Пидор, блядь, тупая, бля. Я хоть адекватной мамой буду. Ты что, тварь, ебанулась? Нахуй. Я а вас ты снимаю. Шо, а ты что, дед? А ч она меня, блядь, лепит? Ты что, ты... пидор, ебать? Где нахуй? Пидор, блядь, какие-то дети, это шлюхи, ебаные. Ты шо, тебя, мразь, я запомнила, ебать. Ты шо, чумой, бать? Кого ты Доброе нахуй тронул вообще лицом? Я тебя не бил. Пидор. Ты шо, черт нахуй, бать? Дети нахуй? Которые не сосуд, сосут, и бать, у моего мужа это дети? Доброе, Доброе утро. утро. Есть серьезный вопрос. Нет, никаких вопросов. Нет вопросов. Нет. Что такое любовь? Матери, что такое любовь? Стоять! Нет любви! Что такое любовь? Нету любви! Никакой! Что такое любовь, я спрашиваю? Нету любви! Что такое любовь? А ну стоять! А ну стоять! Что такое любовь? Призывайте, что такое любовь? А ну стоять! До свидания, БМВ. Что такое любовь? А ну стой! А ну стоять! А ну стоять! Что, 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 такое любовь? А ну стоять! Так почем же продажная любовь в Таиланде, ребят? Почем любовь в Таиланде? Так, я как всегда скажу честно, хороший, охуенный боец, тюнингованный, охуенный, стоит 100 долларов удар. 100 долларов удар. Но если вы приходите на банглу часов в 5 примерно утра, в 5, то вы попадаете как в супермаркет, где уже просроченные продукты, ну как бы срок годности продукта заканчивается, и вы можете взять хорошего бойца тюнингованного за 60 баксов. А за 60, потому что под утро скидки. Но если же вы мы уебали 0,5 и полирнули пивком. И вам уже похуй, какого динозавра ебать, ребятишки. В моей жизни было так очень много раз. Когда я заливал нахуй сливятню. И мне похуй было в натуре, блядь, какого, блядь, именно динозавра ебашить. То можно добазариться и за 30 баксов. Ну, естественно, уже она будет с кривыми зубами, с желтыми. Но когда ты под 0,5 и пивасом полирнул, тебе похуй кажется, что она действительно прекрасная девчонка и нахуй больше тратить. Поэтому вот такие расценки. 100 долларов красивая, очень, очень есть бабы. 100 долларов. Утром, если приходишь, 60. А если вы уже реально в гомне, в гомне, блядь, то за 30 можно выебать нахуй именно, блядь, какого-то Анатолия Чупака Бринкана. Вот такая правда о любви в Таиланде, ребятишки. Всех обнял, ложали А ви не знаєте, сніг довго буде лежати, бо таке відчуття, що вже розстає. Та мені так теж кажеться, що він вже що його до вечора й Давайте щось придумаємо. Що це у вас? Закарпатська п'єте? Так. Так. Потрібно знайти щось міцне і тверде. Ну, воно в мене є, але не буду доставати. Дивіться, то це ж не проблема. Але. А ну а ну? А не, не, не та ні, ти куди? Ні, это Не та лавочка. Дуже цікаво, що я навчусь так робити. І. Ти зараз, воно пойде. А ви зубами не пробували? Ні. Чого? О, зараз, о, о, лавочка. Це пошло. саме козиря для козирей. Ви бачите це Закарпатське, яке міцне. Ага, що оно ну, даже і лавочка не відкривається. Буває, що я могу Тут і лавити. А вас немає якоїсь зажигалочки? Немає. Три жарами беж. Раз, два. Шолтар. Газ в пол. Опа! йоп! Як ви це зробили? Вот і все. А ви тако можете пляшку затягнути з одного підходу? Ні. Ви вчора десь поселили гарно, не